Ты еще прозреешь, Украина, храня надежды и сынов, а Донбасса горькая судьбина и твою сбунтует в жилах кровь, нашпигованная ложью несусветной, одурманена коварством зла. Стала ты страдалицей грешной, разрешив изранить два крыла. Сколько обездоленных и сирых по дорогам побредет твоим, а в домах осиротелых, стылых станет горе жителям немым. Ты еще прозреешь, Украина, поперхнувшись злыднями не раз, до чего уродлива гордыня осознаешь ты в жестокий час. И не раз с безумием столкнешься, лжекумиров распознавши суть. Но когда от одури очнешься, ты поймешь, не тот избрала путь. Ты еще прозреешь, Украина. Сыны Донбасса, я молюсь за вас, чтоб малой кровью вам далась победа, чтоб даже в страшный, безысходный час вы помнили, не зря борьба вся эта вам суждено. Стереть нацистов след, жизнь отстоять грядущим поколениям. Несете вы с собой добрый свет во всех делах своих и всех сражениях. Сыны Донбасса, я молюсь за вас. Что, вероломная Европа, беснуешься с заморским боссом? Взрастили вместе вы укропов, те батальоны из отбросов, из полуграмотного сброда, из наркоманов и садистов, из оголтелых патриотов с идеями до фанатизма. Вы натравляли, подстрекали войну начать, хотя бы бойню вы ими ловко управляли. Ордою были то и довольны. Вы ненавидите Россию, загадочный для вас народ, но вам ее не пересилить, не расшатать страны оплот. Лишения нас объединяют, ваш аннулируя расчет. Любовь к отчизне укрепляют и требуют идти вперед. Да где же вы были? Вы, матери, жены, когда затевали мужчины войну, к чему теперь вопли, проклятия и стоны? Не проще ли свою осознать вам вину? Не вы ли молчанием своим поощряли стремление мужское идти воевать? Уже ли и вправду не замечали безумство на лицах и зверство печать? Затмили ваш разум трофеи, трофеи! Не стыдно ли было вам их принимать? Легко поддались вы нацистским идеям, чтоб можно грабеж сыновей оправдать. Что ж вы пред супругами не изловчились? Придумать причину, чтоб их не пустить. Вы б ноги им пали, рыдали, молились, и ваши мужчины остались бы жить. Мечтайте теперь об одном – их убитых, предать по-людски всех родимой земле. Доносятся стаи стервятников сытых над полем сражения в жестокой войне. Запомните, зло порождает отмщение, бойцов вырывают из жизни бои. Запомните, высшее нравоучение, мир держится наш на любви, на любви. Отчаяние разум совсем затмевает. Что толку рыдать, если сердцем слепы? Любовь, доброта мир от зла защищает. Прививку такую вы сделать должны. Я русская, и этим я горда. Во мне свободы дух неукротимый, и милосердием душа моя полна, и гнев война рождает справедливый, и этот гнев горит в сердцах солдат, идущих в бой с отродьем нацистским, и над страной опять гудит набат, и прадедов тревожит обелиски достойные. Но трудная судьба России выпала — быть гуманистом. Она
и героиня, и вдова. Ее не сбить с пути угрозами и свистом. Я русская, и этим я горда. Я в пояс кланяюсь бойцам России, что гонят прочь с земли моей врага, даруя ей уверенность и силу. Я русская, я верою сильна. Сплотится в горе мой народ славянский, и возликует новая весна, навек союз благословляя братский.